Если мы подвинемся. Салам. Подписчики. Очень плохо. Сегодня мы делаем нихуя. Шансы есть. Че, Валек, ты, да? Ёбаный день, ёбаный день. Вот, заебись, узнаете. Сегодня мы будем жрать хуйню деревенскую. О, пошла жара. Ты заебал. Макс, ты чё? Не! Повар спрашивает повар. Пойдешь ли ты нахуй? Сложно. Ну чё за хуйня? Хули он то горит, то не горит. Есть чё почему? Блядь, Дэн, трусини уже растоптал. Я трусини. О май. You touch my ulal. Ты под ложкой записал. Я просто не ожидал тут. Все, бля, Вася, косаря не будет.